Мы начинаем наш видеорепортаж с места отдыха. Вот, мы идем куда-то. Гуляем. Ты прям ракурс выбрал идеально. Что, нормальный ракурс. Мы идем, относим вещи, приносим. Вот Вика загруженная немножечко. Ты бы знала, как мой телефон держится, конечно. Не, в целом тут прикольно, мне нравится. Вот эта дорожка мне нравится. Блин, тут на видео такой засвет, блик прикольный, как добавляют обычно на видео. Она слишком длинная. А еще тут есть лягушки. Их не видно, правда, сейчас. Ну ничего, я завтра все сниму. Все будет. Да. В прошлом году меньше было, да? Ой, это сделаю. В них бьется мотыльком живой огонь. Нет, а это турецкая песня. Мы начинаем утренний влог с палаточного лагеря. В этот раз очень много палаток, это только часть. Мы будем адекватно, мы начинаем вести видеоблог. На улице очень высокая влажность, мои волосы просто попрощались со всеми и сказали, что им нужно жить нормальной жизнью. Я сейчас просто хожу, гуляю где-то утром. Я в целом уже пока не понимаю, но очень интересно гулять по лесу. Еще тут очень много лягушек, очень. Это очень круто, мне нравится, они такие классные, я их так давно не видела. Вот, и как-то так. На самом деле, вот из палатков очень круто на природе, на запарном. Очень удобно было спать. Твердо, без подушки. У меня руки затекали, онемевали. Вообще очень неприятно. Очень. Ну ладно. 4 часа сна уже хорошо. Ну, агрессию не проявляет, по крайней мере. Молодец, не обижай никого. Управление персоналом, а в реале крестная мама мафиозной группировки. Время близится к вечеру, мы продолжаем сидеть, смотреть, расслабляться, релаксировать, слушать музыку, наслаждаться прекрасным запахом леса. У ребенка полный чил происходит сейчас, он отдыхает от всей суеты, которая происходит сегодня в течение дня.
слушает музыку, просто кайфует от жизни. Живу в океане, дискотека алкоголя и марихуаны. Но все как всегда, все те же чашки и ложки, все. Время вечер, мои волосы опять не помню в каком состоянии. Я еще не покупалась. Сегодня была замечательная погода. Иду по направлению к костру. Я все-таки хочу вживую посмотреть, как он выглядит, а не с фотки. Но все-таки не зря приехала, чтобы посмотреть костер позже. В частности, потому что он большой, потому что людей много. В общем, вот оно, последнее утро, такое суматошное немного, когда все собираются, все завтракают. Я проснулась, умылась, потому что я выглядела после вчерашнего очень интересно. У меня все волосы были дыбом, пока я спала. Вчера засыпала, у меня адски болел живот. Я думала, что я не дойду до палатки, но дошла, уснула. Я уснула, даже не услышала, как потом кто-то пришел, поэтому я даже не представляю, когда в нашу палатку все пришли спать. Вот. Сейчас я решила прогуляться, чтобы потом, чтобы потом пойти позавтракать. Нормально уже быть бодрым и сильным на весь день. Что вот такие планы. Сейчас, когда все проснутся, тоже начнем собираться, палатку собирать, все вещи и уезжать. На самом деле выходные были очень классные. Мне прям понравились. Такое вот развлечение на выходные. Это прям супер.